Итак, всем привет-привет. Ну вот, смотрите, что я хотела вам показать. Себя не показываем, мы такие в домашнем виде, в рабочем виде. Но зато я показываю вам каркас. Вот такой вот каркас. Смотрите, такая вот у нас столешница. Вот такая столешница. Ну, наверное, поняли. Это каркас камина. Камин делаем, декоративный камин своими руками в домашних условиях. Вот такой вот каркас мы соорудили. Вот. Кому интересно, смотрите. Мотивируйтесь. Будете тоже такой сами делать, кто захочет. У нас здесь полная стройка, все знают. Кто меня смотрит, кто подписан на мой канал. Все знают. В общем, вот такой вот каркас у нас получился. Вот эту столешницу я заказывала. Мне ее сделали на заказ. Стоила она мне в 350 тысяч. Вот. Ну вот, купили доски. Кое-какие доски у нас были дома. 3×4. Видите, они не новые. Вот какие были дома, такие мы и воткнули. Ну, то есть все пойдет. Все, что есть дома, все можно применить, все можно сделать. Тем более это видно не будет. Все обошьется гипсокартоном. И потом будет вот этим вот декоративным кирпичиком все обшиваться. И будет у нас красивый декоративный камин. Ну все, не буду много болтать. Вот такой вот он у нас. Здесь мало места. Не знаю, как вам показать в полный рост его. Не получается. Ну, потому что здесь стройка у нас. Много стройматериала разного закуплено. Лежит все, видите. Все мешками у нас лежит. Там и кафель для ванной, и мегамикс. В общем, все. Двери. У нас здесь много чего. Мебель, которую я переделываю своими руками. В общем, много чего. Елочка, которую я делаю, тоже декоративная. Вот. К Новому году. В этом году, думаю, я ее доделаю, поставлю. Как раз возле камина, может быть, красота будет неимоверная. Все. Вот такой вот, значит, каркас мы сделали. Смотрите, вот здесь вот будет поддон. Такой небольшой, да? На 6 сантиметров. Невысокий. Ну и далее вот здесь вот будет топка. Топка камина, да? Портал. Ну и вот такая вот деревянная красивая столешница. Столешницу посмотрим, может, покрою лаком. Вот покрашу сначала, потом покрою лаком. Может быть, маслом. Посмотрим. Все в процессе потом покажу, будет видно. Все, мы закончили обшивать наш камин. Здесь неудобно снимать. Вот сниму вам с такого ракурса. Вот так вот он сейчас выглядит. Все, гипсокартоном обшили. Остается мне выложить его декоративным кирпичиком. Ну, зашпаклевать, загрунтовать и так далее и тому подобное. Вот так вот сейчас он выглядит. Кое-что уже приклеили. Что-то поменьше, что ли, чуть-чуть надо здесь сделать, а? Немножко выпирает, да? А если мы вот это уберем, прям так сделать, нет? Такую вот на раскладочку сделать. Слышали? Если вот так вот сделать, нет, да? Нет. Я убрал шов. Нет. Ладно. Нет, надо отпилить чуть-чуть. Вот так прям об землю. Шик-шик пошоркой. Или этой наждачной бумагой. Наждачкой. Так, Не, я сделали щас- раскладку. Тоже. Пытаемся делать. Потом красивенько будет. Высокий такой, да, он у нас. Еще столешку нужно придумать, чем ее. Маслом хочу. Воском, маслом. Не, ну вообще очень даже красиво получается, Лёш. Угу. Вот такая вот у нас сейчас стадия обклейки камина.
гипсовым кирпичиком. Сейчас настраиваю камеру, как бы получше вам показать. Вот такой вот у нас стадии. Ну вот такой вот у нас доставочка. Ох ты, Мизюша бегает. Мизюша, фу. Такая вот у нас доставочка. Противопролежневый матрас с компрессором. Ортоформа. Вот купили сегодня для папы. Так что, Мизюш, ну что, без тебя никак, да, моя красотка? У меня, кстати, хотела показать вам. Мизюша бегает. У меня, кстати, зацвела хосточка. Смотрите, вот так вот цветет хоста. Ой, она даже уже отцветает, уже даже засыхают цветочки. Ну, красивые такие были, да, вот видите, уже засохли. А вот эти вот еще не раскрылись даже. Так вот зацвела хосточка у меня. И у меня цветет еще кислица. Она по-разному называется. Вот она, кислица, смотрите, тоже цветет. Все это надо будет заносить домой. Красота. Красота. Такие вот дела. Мазюша здесь порылась уже. Смотрите, что она мне делает. Вот видите, да? Вот роется. Кто это сделал? А? Кто это сделал, спрашиваю. Вот видите, как она чувствует свою вину? Что она тут ходит, шебуршит мне. Порядки свои наводит, так сказать. Вот мои аглонемочки. Все здесь. Так, это мандаринчик. Ой, мой красавец. Пахиподиум. Обожаю его. Прям вообще красавчик. Смотрите. Ой, моя тень. Привет всем. Вот он какой красавчик. Ох, надо его сбрызнуть. У меня в доме это брызгалка. Я в доме цветочки поливаю, сбрызгиваю. Выйду сюда сбрызну. Времени пока нет. Готовлю котлетки. Папа отдыхает, лежит. Папу обрабатываю по 2 раза в день. На животе, на спине, нога. Вот так вот здесь у меня цветы поживают. Вот это вот хризантемка упала. Надо ее к стеночке немножко. Лаванда моя. Ромашка желтая, ромашка белая. Розмаринчик. Это не знаю, что за цветочки. Тоже цветут. Бархатцы. Бархатцы в этом году что-то неважные какие-то. Так, это моя арма алаказия. Так, этот что-то тоже вон засох. Все, осень. Хватит ему, да? Да нет, там молодые вон пошли. А это что-то. Ну и вот так вот. Сейчас постирала. Повесила белье. Но еще не все. Такие вот дела. Пойдем сейчас домой. Ой, матрас-то я не взяла. И пошла домой. Вот злая колбаса. Сейчас возьмем матрасик. И пойдем его смотреть, тестировать, как он работает. И вообще, чтобы не было никакого брака. Ну, тяжеленький такой, вам скажу. Все, всем привет надо сказать. Всем привет. Здесь Ольга что-то притащила. Всем привет. Вот что Ольга притащила. Ольга сегодня поехала на посудный базар вместе с сыном. Потом поехала, не поехала, а пошла. Мимо Биг-Баракя, потом на Абу-Сахи, а потом ипподром. Ну и вот что мы купили на посудном базаре. Демидовский завод. Да, кстати, вот она российская. Да, российская. Вот давно бы я уже ее могла купить, но все никак, руки не доходили. А сегодня просто спонтанно там оказались, и я взяла и купила. Потому что вещь нужная, наша уже старенькая совсем, а это уже такая получше. Вот такая хорошенькая. Ну, 4 штуки получается. Конечно, 4. Видишь, они так встают хорошо.
Мусеньке, Мусеньке все надо. В общем, вот такая вот мартышница. Вот такая. Кто здесь? Кто здесь? Мусенька? Ты так любишь играть, да? А, Мусенька? Мусенька, ты где? Ты моя кисонька. Ты моя девочка. Ты моя радость. Вылази, Мусь. Давай крышечку возьмем, крышечку. Все кошки любят, да? Залезть куда-то, чего-то, играть. Вот такая вот крышечка. Все, вот такая вот мантышница. Это у нас такая старенькая уже мантышница. Это более новенькая, хорошенькая. Все, вот эти вот очень устойчиво, хорошо так стоят. То есть все будет отлично готовиться. Ну и сделали мы еще кое-какие покупочки. Такую вот чеснокодавку я взяла. Попробуем такую вот чесночок натереть. Миленько. 1-2 зубца. Ну, такие вот всякие хозяйственные губки взяла. Что это у нас здесь лежит? Такие губки. Такие вот железочки взяла. Для мытья посуды. И шпажки взяла. Потом я взяла вот такую вот для муки. Просеивать муку. Так вот она просеивает. Нормальненько. Мне другая не нужна и больше не нужна. Да, вот так вот нажимаешь, и она муку просеивает. Тоже хорошая вещь. Потом взяла вот такую вот корзину классную. Можно под хлеб, можно под фрукты, куда угодно. Из натурального сырья, да, плетеная, смотри. Обалденно, стоит сущие копейки, ты не угадаешь. 25 рублей. 15. Вообще 15 тысяч сумм. Это разве деньги для натуральной такой корзиночки? Плели люди, старались, да? Мне вообще шикарно, мне очень нравится. Ну, взяла вот такие вот полотенчики небольшие такие. Кухонные, такие как салфеточки, можно даже сказать. Вот такие вот маленькие я взяла, да. 2 таких розовеньких и 2 таких коричневых. Вот, отличненько. Ну, давай ты там дальше хотел посмотреть, что еще. Давай посмотрим, что там еще дальше. Здесь скатерка, наверное, что ли? Не скатерка, а клеенка. Ой, сейчас ее все разверну, сейчас полкомнаты займет, наверное, да? Ну, не надо все разворачивать. Кусочек откроем и посмотрим. Ух ты, какая интересная. Вот если на ней чем-то нарисуешь, что-то разольешь, или там маркером, просто мокрой тряпкой протираешь, и она идеально чистая. То есть это такой качественный материал, он сказал, с нее можно стирать все. И прям вот даже приятнее, плотненькая, да, приятная. Да. Очень мне понравилось, я взяла. Вот 2 метра стол, взяла, да, на стол. Взяла 2 метра, посмотрим. Я просто не помню предыдущую клеенку, за сколько я брала. А у нас уже, смотри, уже вот здесь вот. Вот здесь да, уже дербанится потихоньку, такой. да. А здесь-то... Адьос. Покрывал. Это просто покрывало на Ромкину кровать. Оно такое двухстороннее. Здесь вот такое вот меховое. И очень хорошо прошито, видишь? Прям Да, так простегано, прошито хорошо. Это односпальная? Ну, раскрывать... Да, односпальная. Ой, я думала, она отделилась что-то там. Да, ага, отделилась. Вот. Вот такое вот односпальное покрывало. Ромкину кроватку. Все. Вот, Все Рома, покупки. тебе укрывайся, чтобы замерз. Да. Такие вот покупочки сегодня мы сделали. Все нужное, все понемножку, но все нужное, все хорошее, все в дом, все в хозяйство, правильно? Вот такие дела.
господин сделал базарчик, продуктики. И в субботу, или завтра, шашлычки. Такие дела. Вот на заднем фоне Мегапланет. Между прочим, я здесь еще не была. Как его построили, переделали, уже сколько лет я еще не была. Что зайдем? Какое солнышко светит классное, яркое. Ну, все. Фонтанчик, но он не работает. Вон. Как выключен. Мы сынули. Сынок. Это на эскалатор. На эскалатор. Поднимаемся в второй этаж. Посмотрим, что на втором этаже. Магазины. Ладно. Будем гулять. Очень вкусный кофе здесь варят, приходите попить кофе. Зашли попить кофе. Да, только мне сладкий. Ну, ты же знаешь, какой я люблю. Сынок пошел кофе маме заказывать. Мой бариста. Такое место. Опять фундука. Приходите пить кофе. Обалденный кофе. Да, это новое. Ну, она мало цена. Максимум 40 грамм. Какая красота. Мне вот эту штуку сказал. И я не забываю. Я когда бачу рынок 120. Будем пробовать. А 80 в основном у нас на чай, то на один. Приятный. У тебя от жоги есть что-нибудь? Минус Есть. это, ты Сейчас я как тебе дам. лопает его вообще. Есть, Вовик, есть. На, зай. А то я весь не смотрю. Смотрите, 4 клади, не больше. взяли вот такое средство бренд-фри. Я твое все Она сейчас, для мы всего. тут эксперименты проводим. Это чудо-очиститель кислородный. Чудо-очиститель. Кислородный. Вот Сделали пошла глубоко. реакция. Замачиваем полотенце. Сейчас мы будем Посмотрим всё замачивать. от жира, все, чтобы все отошло. Да, я видела про него Да. рекламу. Теперь смотри. Вот видишь, какое полотенце? Вот такое вот. Да, да. Здесь вот такие загрязнения. Не знаю, пробуем теперь, потому Вот, что все вот эти все рекламируют всё это. загрязнения. Сейчас посмотрим, какой будет результат. Вот такие все пятна. Вот с этой стороны видно все пятна. Вот. Вот это все должно отойти. Да. Девочки, вы хотя бы не дышите этим. Да, это химия, вы что? Не дышите этим, не надо. Да, слышу. Мы сами сделаем. Все, давай уже. Это что? Хорошо. А, это мое. Все. Так, здесь тоже где-то пятнышко есть. Всё, давай, Ну, здесь зови, маленькое пожалуйста. пятнышко. Вот. Вот это пятнышко. Потом будем смотреть, как оно сработало. Сработало или не сработало. Так, сейчас я возьму какой-нибудь причиндал. Только какой взять? О! Оля, О!
О, вот так вот. А сейчас сколько ты ложек насыпала на 3 Две. литра? На 3 литра я насыпала 2 ложки. Правильно, потому что она большая. Сейчас, да, ложка большая. У меня мерная ложка большая. Вот такая вот. Сейчас, Значит, сейчас уже еще на- кипятка добавлю и еще Да, 2 и ложки. еще 2, Да. не больше. Да. Вот уже работает пена здесь. Оставим на 20-30 минут. Сейчас еще дольем кипятка. Слушай, ну реально работает, а? Надо оставлять на 20-30 минут замочить, а потом вытащить, посмотреть, что будет. Вот эти все пятна, они должны отойти. А Это, потом, это без грамма хлора, без ничего. Это все натуральные компоненты. А потом не обязательно в стиральной машинке? Стирать. Или можно просто сполоснуть Нет, и всё? нет, стирать потом в стиральной машинке. Ага, Да. понятно. Все, будем смотреть результат. Потом засунем вот это, да? Сейчас еще воды Да. добавим, еще засунем. Остальные вот такие вот тоже здесь. Вот это вообще ужас. Ну, вот здесь вот есть пятнышко. Вот это вот, конечно, кошмар. Вот это разве отойдет? Я сейчас положу. Я сейчас положу. И воды добавлю. Воды мало. Сейчас еще чайник вскипит. Мы добавим еще воды. Вот она впитывает. Сейчас тоже пойдет работа. Видишь, как пенка? Видишь? А собиралась я еще полчаса назад, говорила, пойду я покурю. И до сих пор я не вышла. А тут интересно, да? Вот Да. это вот опыты проводим. Интересно. Протестируем. Очень интересно. Такие загрязнения вообще классные. Всегда вот, ну, думала, чем очистить, чтобы как новое было. Ну вот чем, ну вот дайте мне это средство. Да. И вот я посмотрела, что вот это вот должно помочь. Посмотрим. Чудо-очиститель. Посмотрим. И оно для посуды. Все, пока вот так. Конфетки будете? И посуду тут. Так, вот смотрите. Я предварительно замачивала. Ну, где-то у меня часик поставила белье. Вот это вот замоченное в чудо-средстве. И теперь, смотрите, я поставила машинку. Она у меня отстирала час 11 на 60 градусах. Я хочу сейчас посмотреть результат. Я снимала, в каком состоянии были вот эти все полотенца кухонные. И вот смотрите. Хочу вам показать. Я вот взяла ведро. Смотрите. Здесь ни одного пятна. Ни одного. Смотрите. Вы знаете, я ничего не рекламирую. Это просто вот я сама постирала для себя, купила. И вот ни одного пятнышка. Смотрите, с другой стороны. Вот. Видите? Смотрите. А тут было одно пятно желтенькое, маленькое, а теперь его нет. Смотрите, вот это полотенце в каком состоянии у меня было. Смотрите. Смотрите, меня это просто поражает. Вообще оно как будто только с магазина. Смотрите. А здесь были такие старые, застарелые, жирные пятна. Так, давайте с другой стороны смотреть. Смотрите. Это надо было мне снять до и после. И продемонстрировать вам. Смотрите. Вот это да. Вот это да, я не верю своим глазам. Честно, я думала, ничего не отойдет. Ну, посмотрим другие. Там еще хуже были загрязнения. Итак. Вот такая прихваточка. И она была тоже с желтым пятном. Сейчас этого пятна нет. Нормально отстиралась, скажу. Нормально. Так, посмотрим еще вот это полотенчико. Угу. Вот это, смотрите. Ну, это идеалочка. Это получается предварительно нужно замачивать, а потом постирать, понимаете? Я постирала на 60 градусах в стиральной машине. Час 11 у меня белье стиралось. И смотрите, как идеально, они как новые из магазина. Я очень довольна этим средством. Так, прихватка. Вот она. И прихватка тоже. Вот здесь вот чуть-чуть что-то есть, но я не знаю, что это такое. Может, это пятнышки не отошли.
Но все равно, в каком она была состоянии, эта прихваточка, да? Вот здесь маленькое пятнышко осталось. В каком она была состоянии и какая она сейчас. Я бы ее уже выбросила давно. А теперь, смотрите, можно пользоваться дальше. Если я ее еще раз предварительно замочу, она вообще будет как с магазина. Ой, мне нравится. Так, теперь эта прихваточка. Ну, тоже, смотрите. Ну, прям я довольна. А, вот здесь пятнышко осталось. Ага. Вот. Вот, видите, такое осталось. Но это ничего. Она была вообще в ужасном состоянии. Если еще раз говорю, постирать вообще будет замечательно. Ну, здесь так пятен как бы особо не было. Это просто отпиливаем. Делаем. Вот один приклеили, здесь шов не совпадал. И теперь заново. Так что такая вот кропотливенькая работка. Но результат впечатляет, впечатляет. Будет очень красиво. Такой у нас сейчас здесь творческий беспорядок. Бардак. Bizlarda olish yo'q. Bizlarda olmish mashinada. Ну, май. Красивая кроватка. Матрасы в пути. Сейчас приедут матрасы для мамы и для Ромки. Вот такая кровать сыну подарок. Вот такую вот кроватку мы сыну заказали. Целый день сегодня так занимаемся кроватью. Вот только привезли такой вот матрас. Сейчас эту наклеечку снимем. Наклеечка не нужна. Ну, в общем, вот такая красота. Теперь у сыночка такая кровать. Сейчас будем переставлять ее вот сюда, потому что пытались что-то хотели по-другому перестановочку сделать, не получается. Когда сына будет, комната готова. Ну, в смысле, зал. Потом в зал сыну поставим эту кровать. Так что как-то так. Сейчас вот сюда будем переставлять. Так, короче, сейчас распакуем. С Изума пришла доставочка сегодня. Кто угадает? Леш, подожди, снимают. Леша. Как ты не знал, все сказали? Так, короче, вот такая вот у нас доставка сегодня была. Сейчас посмотрим. Отзывы были шикарные. Отзывы. Так. Сейчас откроем. Посмотрим. Пока ее откроешь. Ничего себе упаковали. Упаковка классная, кстати, классная упаковка. Да-да-да. Ничего себе запаковали. Так, и это у нас Китайский чайник. электрический чайник. Это ты чё? Ура! Электрический чайник. Так, мне нужен нож. Вот нож. Я руки помыл. Так, Блядь, не бей давай. меня. А, что, не надо уже? Лёля? Уже не надо, Вовик, ты опоздал. Все, Вовик, ты Получилось, опоздал. как всегда. Да-да-да. Сейчас будем смотреть. Так. О, какой красавчик! Смотри. Вау! Так, это Xiaomi. Xiaomi я заказала. Вот такой На сколько литров? вот такой вот чайничек. Опаля. На 1,5. Вот так он выглядит внутри. Вот такой беленький, классический. Я вообще люблю все белое. Заметили, да? Обалденно, Смотри, обалденно. классный чайник. Мне нравится. Так, здесь вот такая вот, значит, кнопочка у нас. И вот такой вот со скрытым проводочком. Место для провода, видишь? Да. Все, вот. Смотрите, товарищи. Вот такой классный я хотела чайник.
Все? А, ну и паспорт, инструкция. Вот нам паспорт и инструкция нам не нужна. Все, вот такой вот челлендж. Обалденно. Давайте, давайте, заходите. Мы заходим. Привет, сынок. Привет, откуда ее откопали? Зачем? Надо для тебя. Мне и того диванчика хватало. Нет, сынок, Ну, надо вот тут тебе хорошую. Да, где мой этот большой? Обратно. Не ругайся, не ругайся. Мама же снимает. Зачем вы ее? Ты присядь на меня. Сынок, мы тебе все покажем. Ты сначала давай, тебе понравится. Какой ты хотел? Жесткая. Мгм. Теперь как Широкая. король будешь спать. Красота. Даже можешь сверни, если приводить. Ты там, наверное, поместить.